Тя, Матерь Божию, хвалим, Тя, Марию Преснодеву и Богородицу, исповедуя, Тя от Превечного Отца избранную, вся земля величая. Тебе все ангели и архангели, тебе все начала смиренно служат, тебе все власти и превышние силы небесные, и вся господствие повинуются. Тебе все престоли, тебе херувими и серафими, радующиеся предстоят. Тебе все ангельские лики непрестанным глазом вопиют. Пресвятая Богородица Мария, Мать и Преснодеву, полны суть небеса и земля величества славы чрева Твоего. Тебе преславный апостольский лик своего Творца и Спасителя Матерь восхваляю. Тебе мучеников множество Богородицу величают. Тебе преславный исповедников лик Святая Троицы храм нарицает. Тебе девственнее полцы своего девства образ проповедуют. Тебе все святых души преславную Царицу Небес нарицают. Тебе по всей вселенной Святая Церковь всех верных христиан исповедует Матерь Божию и почитает истинного Царя Небесного, Богоизбранную отроковицу. Ты ангелов Госпоже и всех святых слава, ты райская отверстая дверь, ты лестница Царствия Небесного, ты Царя Славы, прекрасный чертоже, ты неистленный ковчеже благодати, ты бездна щедрот, ты прибежище грешный, ты благословенная Мати Спасителя Христа, ты ради освобождения плененного человека Бога восприяла еси во чрево от Духа Святаго и невместимого вместила еси. Тобою попран бысь адский враг и отверзошася верно.